Всем привет! Вы на канале Поехали! С вами Таня, Леня, Крошка Ди. Добро пожаловать в наш новый выпуск! Приятного просмотра! Операция накормить китика. Вижу китика. Кс-кс-кс. Говорю ему. Беру корм. Шушу кормом. Он бежит сам сюда. Иди сюда. Он еще и мяукает. Такой хороший. О, какой красивый, смотри. Серый такой. О, такой ты красивый. Но трогать тебя я не буду. Но я бы очень хотела. Немножко, ладно. Ну еще чуть-чуть. Красивый. Посмотри на меня. Операция прошла успешно. И вот мы подъезжаем к границе с Абхазией. Сейчас будем ее проходить, и все наши волнения улетучатся. Мы ее либо пройдем, либо не пройдем. Через 300 метров поверните налево. Эй, в Абхазии. Ура, мы прошли границу легко. Да, в общем, в сторону Абхазии вообще легко. Никаких прям мощных пробок, про которые там что-то говорили, да, там что днем сложно проехать. В общем, мы так боялись, что у нас мотоцикл же в салоне еще стоит. И я вот уже сильно переживал, думал, либо мотоцикл, либо машину придется оставить на стоянке. Но наши таможенники вообще не стали на это смотреть, просто такие. Я еще спросил, говорю, точно все будет нормально? Они такие, ну у вас же документы есть. Я говорю, ну да, есть. А оформлено на вас? Я говорю, на меня. Ну и все, какие проблемы. Вот, я говорю, ну да, он такой, ну главное, чтобы только не украли, там, типа, вот так. Ну посмотрим, как, что вы, в общем, пока мы только переехали границу. На границе уже на пункте досмотра Абхазской, значит, мы его проехали мимо, нам там, стой! Мы остановились, таможенник, значит, такой машет, типа, сдавай назад, и мы остановились. На этом месте нужно останавливаться и открывать багажник. Простите, мы не знали. Ну, в армии, да? Просто первый дядька, мы остановились, он взял наши паспорта, посмотрел, сказал, езжайте. И мы поехали. Да, он такой, всего доброго, он говорит. И все, и мы с чистой совестью поехали. Вот, да, этот нас остановил, говорит, здесь нужно вообще-то останавливаться, открывать багажник и показывать. Ну вот, я открываю багажник, говорю, извините, мы не знали. Вот, я к чему начал говорить, то, что, мне кажется, если бы это была граница, допустим, с Латвией, я просто помню, что мы там поехали, допустим, шлагбаум открылся, я подъезжаю, да, там, допустим, к стоп-линии, мне уже подбегают, куда прешь, видишь, красный горит, я говорю, так шлагбаум открыт, ты светофор не видишь, я тебя сейчас оштрафую, я тебя сейчас вообще разверну обратно, то есть, а тут он, да, мы вообще просвистали мимо границы, он такой, эй, погоди, друг, стой, подожди, багажник, покажи, что в багажнике. Ну, то есть, как бы, мне кажется, он достаточно еще адекватно среагировал на наши действия. Я открываю багажник, стоит мотоцикл, он такой, что это? Я говорю, мотоцикл. Сколько кубов? Кубиков. Сколько кубиков? Я говорю, 400. Не знаю, что это за херня, это не мотоцикл, да, вот у меня. Парень, мотоцикл, не знаю. Ну, как бы никакого напряга мы не увидели. Ну что, да, время покажет, пока загадывать не будем. И держим путь в сторону Пицунды. Динозавров. Мы обещали динозавров в Пицунду. Да, динозавры очень любят Пицунду.
смотровой площадке, а тут Queen играет. Ну, правда, соседней машины. Ну что, Еще крепко, конечно. как в том фильме? А меня-то мой в Гагру привез. Этот цвет воды. Сейчас сфоткаемся на фоне Эльбы Гагру. Вот после сочинских, адлеровских там и прочих трасс, вот этих мега-супер крутых новых с садовыми пробками, вот на это приятно смотреть. Я просто мечтаю. Мне кажется, знаешь, типа, у всей страны выходной, все сидим дома. Мы на месте. Мы на месте! Море вон там. До моря один шаг. Ровно один. Ну ладно, не один, но 5 минут. Я от нас убежал динозавр. Динозавр уже бегает. Ну его же не остановить, он так хотел в эту пиццунду. Короче, искали мы эти кемпинги. Сначала я нашла какой-то кемпинг под названием Шлыпра. Но потом уже звонила им, и как оказалось, туда нельзя подъехать на машине. Машину надо оставлять где-то на стоянке, потом звонить им. Приезжает лодочник и забирает нас на лодке. И для нас, короче, это оказалось невыгодно, потому что у нас же еще мотик, мы хотим выкатываться. И едем, и находим такое место. Мы сейчас покажем его поподробнее. Но стоянка такая довольно обширная. Стоят машины, там было написано автокемпинг и стоянка. Но большинство все-таки стоит в домиках. Да, здесь есть и домики везде. Но людей нет. А у нас будет такая многокомнатная квартира, потому что у нас будет пустой автомобиль и палатка рядом. Да, мы здесь поставим сейчас свою палатку. Можем в машине спать. Короче, как захотим. У нас есть кухня, на которой мы можем готовить. Есть душевые, есть туалет, там можно стирать. В общем, все хорошо. Короче, кемпинг. Да, ну кемпинг, да. И просто до моря один шаг. Вообще мы сейчас выйдем, зайдем и все. И пляжи пустые. Пустые. Сейчас покажем. И это все удовольствие. Угадайте, за сколько? Давайте скажем, за сколько мы сняли этот кемпинг. 600 рублей в сутки. 100 рублей машины, 250 с человека. 600 рублей в сутки. На 4 дня пока остались здесь, но можно будет продлить, если захотим. Да, или может быть найдем что-нибудь. Да, или в какой-нибудь там новый Афон поедем или еще куда-нибудь. И посмотрим, что тут есть. Может где-то что-то поинтереснее найдем, станем в другом месте. Тоже очень близко к морю, да? Ну да, если что-то подобное, да, найдет, узнаем. Вот. В сторону нового Афона. В общем, мы еще не ели ничего сегодня. Границу айфона. перешли, голодные, время уже 15:40. Все, давай посмотрим быстро кухню, заглянем одним глазком и пойдем уже искать чебуреки какие-нибудь. Да. Смотрите, здесь сосны какие, все в этих соснах. Все стрекочут здесь. Закрывай. Вот здесь. Вот в этих домиках живут работники этой стоянки. Там на бусике стоят, кстати, ну здесь какой-то вечный, видимо, бусик стоит. Там вот душевые, здесь кухня, здесь у нас место под палатку, вон там туалеты. В общем, хорошо. Погода отличная, жара. Не знаю, сколько градусов. Сейчас посмотрим. А, Wi-Fi еще, конечно, входит. Вон там розетки. Вот, 27 градусов. Вода тоже 27. Еще теплее, чем в Новороссийске. Там холодная вода. Там была холодная вода. Так. Тоже розетки здесь есть. Холодильник. Да, плитка, посуду помыть. Посуда тут есть, какая-то у нас с собой. Да. Да, здесь просто без холодильника. Ну, в общем, круто. Да. Мы пойдем искать еду, а потом пойдем купаться наконец-то. Вот здесь мы вышли сейчас, вот эта кухня.
А вот здесь калиточка. И что бы вы думали? Море уже. Ну тут раздевалка, не знаю. Да. Ну сейчас мы быстренько поедим и пойдем уже купаться. Мы сходили, разведали немножко обстановку, покушали. Вот такое море, оно чистое. Вода, вот я такой воды точно не видела Я никогда. тоже нигде. Даже в Новороссийске, казалось бы, чистая бухта, но ты заходишь и, ну, как-то... Тут цвет воды другой вообще, она прозрачная. Мы сходили, покушали, съели огромную пиццу. Даже не доели ее. Да. Динозавр несет пиццу домой, которую меня осилил, даже он меня осилил. И сейчас будем, потом искупались, повалялись и будем сейчас Ставить палатку. строить наш дом. Да. Погнали. В общем, вот здесь в нашем кемпинге душевые. А, у них здесь туалет, прикинь. Угу. Ну, спасибо и за это. Допустим. А здесь можно умываться и зубки чистить. У этой тети розовые волосы. Мы пошли в магазинчик или на рынок что-нибудь купить, покушать, попить, перекусить. Здесь есть супермаркет. Такой своеобразный. Что с молоком? Сухумская. За 60.
зачем ты это снимаешь? Все будут думать, что мы так и делаем. Мы спортсмены. Мы вообще спортсмены. Да, вы это увидите в следующем выпуске, чем мы занимаемся каждое утро и каждый вечер. Короче, мы когда ехали, мы почему-то не знали, где мы остановимся. Маленький домик. Оп. В автокемпинге или будем снимать гостиницу. Короче, мы так и не могли принять это решение, и поэтому не стали вести с собой мебель, вроде стола, там вот эти вот все Да, мы хотели туристические взять стол стулья. и стулья. Да, мы их смотрели, прям ходили в спортмастере, нам все понравилось, но мы почему-то их не взяли. Но Леня вышел из положения, и знаете, что он соорудил? Ящик, в котором лежат инструменты, все дорожные, чемодан с вещами. И это Трап для мотоцикла. трап для мотоцикла. Мы все протерли, и вот такой небольшой столик был. Давай уже приступим к трапу. Слушай, какие маленькие комарики совсем, но они есть.
Пицунде. И сейчас мы вам покажем чистоту моря. Частоту. Такие белые дорожки здесь. Вот здесь все домики. Там кухня, готовят. Мне кажется, вот эти домики вообще очень уютные. По стоимости не могу сказать, сколько это все стоит. Но я думаю, что очень доступно. По сравнению с Анапским, пляж просто пустой, можно сказать. В обед здесь еще меньше будет людей. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in a pale moonlight. Got my hair up real big, beauty queen style, high heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air to live for what's above. Oh, feels like a snake. Уже хочется ничего не снимать, ничего не рассказывать, ничего не говорить, уйти из всех социальных сетей, даже не брать в руки телефон и прям отдохнуть от всего этого. Мы выкатили уже мотик, сегодня решили не ездить ни в какие дальние активные путешествия, ну там по Абхазии, а просто съездим, еще посмотрим какой-нибудь магазин с продуктами, возьмем что-то из продуктов, там арбузик, и просто проведем день мало активно, потому что Леня очень устал ездить по этим пробкам 2 дня или 3 дня. Немножко мы от всего этого отдохнем. Ну да, в конце концов, это же отпуск. Поехали. Watching her strolling in the night, so white, wondering why it's only after dark. In her eyes, a distant fire